Бисмилlah, алхамдулиллах, салату ассаламу аля расулиллах, ва аля али ва асхаби ва ман валя маба. Говорит Хафиз ибн Хаджар, алейхи рахматуллахи тааля, хадис под номером 825. Ан Самурат ибн Джундубин, радiyallahu анху. Приходит от Самура ибн Джундуба, анна набия, саллаллаху алейхи вассаляма, наха, ан бей'и хайавани биль хайавани насиатан. О том, что пророк, саллаллаху алейхи вассаляма, запретил продавать животное за животное со срочкой платежа. То есть одно животное приходит, отдается в руки, а второе животное позже, насиатан. Говорит Раваху хамса, этот хадис передают пятеро, васахаху Тирмизи ва ибн Джаруд, и назвал его достоверным Тирмизи, а также ибн Джаруд. Говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, ахраджу Ахмад, этот хадис приводит имам Ахмад, а также Абу Дауд, ан-Насаи, ат-Тирмизи, ибн Маджа, ибн Джаруд. Ментурух, все они приводят различными иснадами до Катады, который передает в свою очередь от Хасана аль-Басри, от Самура ибн Джундаба бих. وإسناده ضعيف, и этот иснад является слабым, لأن الحسن لم يسمع من سمرة إلا حديث العقيقة, потому что Хасан аль-Басри не слышал от Самура ибн Джундаба хадисов, кроме хадиса о акике. Более шахид. И теперь шейх Мухаммад ибн Хизам приведет различные поддерживающие цепочки этому хадису, и потом сделаем вывод, этот хадис является достоверным или нет. Говорит, у этого хадиса есть поддерживающий хадис мин хадиси Джабир, со слов Джабира ибн Абдилля, у имама ат-Тирмизи, а также ибн Маджа, билавзин, но с таким словом, аль-хайяван иснан бивахид, два животных за одно, ла яслуху насиан, не разрешено не из рук в руки, валя баса бихи ядам бияд, и разрешено, если это проходит из рук в руки. Значит, получилось, что если мы возьмем этот хадис Джабира ибн Абдилля, то животные приравниваются как два разных вида, в которых протекает риба. То есть, как золото за серебро можно в разном весе или нет? В разном весе можно, но должно быть как из рук в руки. Исходя из этого хадиса получается то, что животное за два животных можно, но должно быть из рук в руки. Говорит, ого ментарих, но иснад этого сообщения следующий. Он приходит по дороге от Хаджаджи ибн Арта, от Абу Зубейра, то есть Мухаммад ибн Муслим ибн Тадрус, от Джабира ибн Абдилля. Хаджадж мудаллис фи дафун. И Хаджадж ибн Арта является мудаллисом, в нем есть слабость. Абу Зубейр мудаллис. Абу Зубейр еще один мудаллис в этом иснаде. Вакиляхума лам юсаррих бит тахдис. И оба не заявили о том, что они слышали этот хадис непосредственно от того, от кого они его передают. Значит, второй иснад от Джабира ибн Абдилля, в нем что происходит? В нем сразу два мудаллиса. Причем мудаллисы тяжелой степени. То есть, поэтому этот хадис является слабым. Говорит Валеу Шахид мин хадис Джабир ибн Самура. У хадиса Самура ибн Джундуба, кроме поддерживающей иснада от Джабира ибн Абдилля, есть еще поддерживающий хадис со слов Джабира ибн Самура. Билавзы хадис Самура ибн Джундуб. С таким же словом, как слово хадиса Самура ибн Джундуба, то есть, который у нас в главе. Ахраджу Абдулла ибн Ахмад. Этот хадис приводит Абдулла ибн Ахмад, то есть сын имама Ахмада, камайфиль муснад, как об этом говорится в муснаде. Вот и иснаде Хафс ибн Сулейман Абу Умар аль-Мукри. Но в иснаде этого сообщения Хафс ибн Сулейман Абу Умар аль-Мукри, вау матрукуль хадис, оставленный передачей. То есть его хадисы были оставлены. Значит, вот этот вот третий иснад является каким? Негодным для поддержки, не принимается во внимание, его присутствие и его отсутствие равно. Говорит Валеу Шахид мин хадис ибн Аббас. Следующий поддерживающий хадис, это хадис ибн Аббаса, который приходит у ибн Хиббана, а также у ат-Тахави, по дороге от Ма'мара, от Яхья ибн Аби Касира, от Икрима, от ибн Аббаса. Ва иснаду захиру ас-сихха, илля анну кад ихтулифа фихи аля Ма'мар. Говорит, и внешний иснад этого сообщения является достоверным. Но есть разногласия относительно Ма'мара в этом иснаде. Васаваб анну мин марасиль Икрима. Более правильно, то есть Ма'мар передает этот хадис от Икрима с упоминанием кого? Ибн Аббаса. А более правильно говорит то, что этот хадис приходит без упоминания Ибн Аббаса, но в форме мурсаля от Икримы. Раджиха залик аль-Бухари кама фил иляль аль-кабир лит-Тирмизи. Такому мнению пришел имам аль-Бухари, как об этом говорится в книге ат-Тирмизи аль-Иляль аль-Кабир. А также Абу Хатим пришел к этому же мнению, как говорится в его книге аль-Иляль, точнее в книге аль-Иляль его сына. Говорит аль-Байхаки, как это приходит в его сборнике ас-Сунан аль-Кубра. Значит, следующий иснад, который приходит от Ибн Аббаса, на самом деле упоминание Ибн Аббаса в нем является ошибкой. И это не что иное, как мурсаль кого? Икримы. И в свою очередь мурсаль Икримы годится как поддерживающая цепочка. Говорит Валеу Шахид мин хадис ибн Умар. И последний шахид, то есть последний поддерживающий хадис нашему хадису Самура ибн Джундуба, это хадис ибн Умара, который приходит у ат-Тахави по дороге от Мухаммада ибн Динара ат-Тахи, от Юнуса ибн Убейда, от Зияда ибн Джубейра, от ибн Умара, от пророка саллаллаху алейхи вассалям. Что касается этого иснада, то Мухаммад ибн Динар в нем ар-раджих да'фуху. Более правильное мнение, то что он слабый передатчик. Васавваб аль-Бухари анну мин марасиль Зияд ибн Джубейр. И имам аль-Бухари указал на то, что этот хадис также более правильно относительно него не упоминание Ибн Умара, то что Ибн Умар здесь упомянут по ошибке, но это мурсаль кого Зияда ибн Джубейра. Как об этом сказано в книге аль-Иляль аль-Кабир,
также у имама Тирмизи. وَنَقَلَ الْمُعَلِّقْ عَنْ أَحْمَدْ أَنَّهُ رَجَّحَ إِرْسَالَهُ أيضا. И тот, который делал та'аликаты к этой книге, Аль-Иль аль-Кабир, передал то, что имам Ахмад тоже посчитал правильным относительно этого хадиса, то, что он приходит не с упоминанием Ибн Умара, а как хадис Зияда ибн Джубейра, самого в форме мурсаль. Что касается окончательного постановления в этом вопросе, то говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, в своей основе можно было бы поднять этот хадис до уровня хорошего из-за многочисленности различных цепочек, хоть в них и есть довольно серьезная слабость. Но, говорит, проблема в том, что этот хадис противоречит следующему хадису, который является хорошим. То есть следующий хадис, который у нас придет в книге, является хорошим. То есть иснад его какой? Ясный, четкий. И слово вот этого 825 хадиса противоречит 826 хадису. Говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, поэтому нет какой-то успокоенности и уверенности в том, что этот хадис годится в довод. То есть хадис кого? Самура ибн Джундуба. Это иншаллах ясно. Теперь следующий хадис. Говорит хадис под номером 826. «Ан Абдилля ибн Амрин радийаллаху анхума». Приходит от Абдулла ибн Амра ибн Аса, «Анна Набия саллаллаху алейхи вассалям амараху ан юджахиза джейшан». То, что однажды пророк саллаллаху алейхи вассалям отдал ему приказ, то есть Абдулла ибн Амру ибн Асу, чтобы он приготовил войско, то есть для выхода в военный поход. «Фанафидат аль-ибель». И говорит, закончились верблюды, то есть верблюдов оказалось недостаточно. «Фаамару ан яхуда аля калаиса садака». И тогда пророк саллаллаху алейхи вассалям приказал Абдулла ибн Амру закупить верблюдов аля калаиса садака, то есть за счет садака, за счет верблюдов заката. Говорит Абдулла ибн Амр, и я покупал одного верблюда за двух верблюдов. Иля ибили садака, со срочкой платежа. Со срочкой платежа, пока не придут эти верблюды заката. То есть верблюдов заката не было. Но они должны были прийти. То есть люди же выплачивают закат и выплачивают тем верблюдами. И Абдулла ибн Амр покупал одного верблюда за двух верблюдов. Почему он за двух верблюдов покупал? Потому что происходила отсрочка платежа. Не мог заплатить сразу, поэтому договаривался, давай мы тебе дадим два верблюда, ты нам одного, но со срочкой платежа. То есть, что у нас произошло в данном случае? Произошел как тафадуль, так и насия. То есть произошло как увеличение с одной стороны, то есть на одной стороне один верблюд, а на другой два. Получилось два животных за одного, и еще плюс отсрочка платежа. Говорит Раваху аль-Хаким аль-Байхаки о риджалю сикат. Говорит Ибн Хаджар, этот хадис передает аль-Хаким, а также аль-Байхаки, и передатчики его являются крепкими. Говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, Хасан, этот хадис является хорошим. Ахраджу аль-Хаким аль-Байхаки, этот хадис приводит аль-Хаким, а также аль-Байхаки, а также имам Ахмад, а также Абу Дауд. Во фи иснади джахаля ва тараб. В иснаде этого сообщения неизвестность, а также запутанность. Лякин лау иснадун ахар. Но у этого сообщения есть другой иснад, который приходит у ад-Даракутни и у аль-Байхаки, а аль-Байхаки приводит его по дороге ад-Даракутни. От Абу Бакра ан-Найсабури, которому поведал Юнус ибн Абдул-А'ля, которому рассказал ибн Вахб, которому поведал ибн Джурейдж, от Амра ибн Шуайба, от его отца, от его деда. То есть получается, кто у нас? Абдулла ибн Амр ибн Ас, сподвижник нашего хадиса. Говорит бинахуи, то есть слово этого хадиса, который приходит у ад-Даракутни, примерно такое же, как у нас в главе. Говорит о иснаду хасан, и иснад этого сообщения является хорошим. Вакад хасан аль-хадис аль-аллама аль-Альбани фил ирва. И говорит, этот хадис назвал хорошим шейх аль-Албани в своей книге аль-Ирва. Знаешь хадис о том, что пророк саллаллаху алейхи вассалям приказал что делать? Закупить верблюдов за счет садака, за счет верблюдов заката, которых еще нет. Так, является каким? Хорошим, годным довод. И Абдулла ибн Амр закупал одного верблюда за два. То есть продавал одно животное, или точнее, покупал одно животное за два животных, еще и плюс со срочкой платежа. Так, теперь вопросы, которые рассматриваются под этими хадисами. Вопрос, который рассматривается под хадисами 825 и 826. Ат-тафадуль ван-насия фи гайри аль-аджнас ар-рибавiyya. Каково постановление? Продавать предметы, в которых не протекает риба, в большем количестве, чем на второй стороне. То есть два помидора за один помидор. Один огурец за три огурца, допустим. Он насия, и при этом еще со срочкой платежа. Разрешено такое делать или нет? Говорит фиади или масалати акуаль. В этом вопросе несколько мнений. Конкретно в этом вопросе мнений 4. Говорит аль-ауаль, первое мнение, яджуз ат-тафадуль ван насия, сава би'a би джинсихи ау би гайрихи, мутасауян ау мутафадален. Это самое широкое мнение, и оно в действительности является верным в нашем вопросе. А это то, что разрешено продавать в большем количестве, на одной стороне два помидора за один, он насия, а также со срочкой платежа, при этом без разницы. Товар, который продается его вид за его вид, или один вид за другой вид. То есть помидор за огурец – это один вид за другой вид. Помидор за помидор – это один вид за один вид. Говорит мутасауян ау мутафадалян. При этом может быть в равном количестве, а может быть в разном количестве. Все это разрешается.
Усвоили или нет? Значит, ты приходишь, у тебя картошка не очень хорошего сорта. В магазин приходишь, а там картошка хорошего сорта. Говоришь, дай мне мешок своей картошки хорошего сорта, на, возьми 2 мешка, допустим, нехорошего сорта картошки. Разрешено так сделать или нет? Говорит, давай свои 2 мешка, говорит, я еще их не принес, они у меня дома. Давай я тебе завтра или послезавтра заеду, завезу. Разрешено так делать? То есть со срочкой платежа. Этот мешок уже забрал, а тот еще не привез. Или обмениваешь, допустим, муку на картошку. Брат, у меня лишняя мука осталась, можешь мне на картошку поменять? А сколько мука стоит? Мука столько стоит. А сколько картошка стоит? Столько. По цене определились и обменялись. Бартер сделали. Разрешено? Тоже говорят разрешено. Понятно или нет? Да, может быть, муку не совсем правильно привели, так? Мука может быть из чего? Из рябовых, если она из пшеницы, или из ячменя. Так, что-нибудь другое приведем в пример, допустим, например, коробку помидоров, или коробку огурцов, или что-либо подобное. Говорит, «Ваува каули Шафии», и это мнение имама Шафии, «Ва Ахмада фириуа», и имама Ахмада в одном из риваятов от него. «Васадаллю би хадис Абдилла ибн Амр аллази фил баб». Видишь, и привели в довод хадис Абдулла ибн Амра, который у нас в главе, в котором приходит то, что были продавались один верблюд за 2 верблюда, причем еще со срочкой платежа. Говорит, у Аби хадис Джабир Сахих Муслим, а также привели хадис Джабир ибн Абдилла, который приходит у имама Муслима. Анна Набия саллаллаху алейхи вассалям аштара абдан би абдейни. То, что однажды пророк саллаллаху алейхи вассалям купил одного раба за 2 рабов. Одного раба за 2 рабов. В Аби хадисе Анас фи Сахих Муслим, а также привели хадис Анас ибн Малика у имама Муслима. Анна Набия саллаллаху алейхи вассалям аштара Сафия мин дихья би саб'a арус. То, что пророк саллаллаху алейхи вассалям выкупил Софию у Дихьи аль-Кальби за 7 рабов. То есть Дихья аль-Кальби получил Софию бинт Хуяй в качестве чего? В качестве наложницы после одной из битв. И пророк саллаллаху алейхи вассалям выкупил ее у него, отдав ему взамен за нее 7 рабов. 7 голов рабов. Говорит Ацани, второе мнение в этом вопросе. Смотри, видишь, получилось София одна, а рабов сколько? 7. Говорит Ацани, второе мнение в этом вопросе. Яджузу тафадуль мутлахан. Разрешено различное количество в любом случае. То есть 2 помидора за 1 помидор. 2 помидора за 3 огурца. Все это, говорит, разрешено. Валя яджузу насия фи мабиа биджинси. Но если продается один вид за другой вид, то нельзя продавать, кроме как из рук в руки. Вот это мнение ясно или нет? То есть смотри, если ты продаешь 2 лошади за 1 лошадь, 2 верблюда за 1 верблюд, исходя из второго мнения, это разрешено или нет? Говорит, яджузу тафадуль мутлахан. Да, разрешено в любом случае. Но если происходит один род за один род, 2 верблюда за 1 верблюд, то должно происходить из рук в руки. Это второе мнение в этом вопросе. Так, а если ты продаешь 1 верблюда за 2 лошадей, здесь уже говорят, можно продавать, даже если не из рук в руки. Говорит валь-хайван биль-хайван, как, например, если происходит продажа животного за животное, васияб бисияб, или одежду за одежду, и так далее. Ваза мазаба Аби Ханифа, это мазаб Абу Ханифы, у Ахмада фиривай, имама Ахмада в одном из риваятов от него. Васадалю бихадис самура аллази фильбаб, у каулю Малик. И это мнение также имама Малика, и в довод все они привели хадис Самура ибн Джундуба, который у нас в главе. То есть о том, что пророк саллаллаху алейхи вассалям запретил продавать животное за животное со срочкой платежа. Сказали, поэтому можно продавать одно животное за 2 животных, но главное, чтобы это было из рук в руки. Усвоили? Второе мнение было в вопросе. Далее, асалис. Теперь третье мнение в вопросе. Ла яхрумун наса. То есть можно платить, говорят, со срочкой платежа, илля фи мабиа биджинсихи маат тафадуль. Кроме как, если продается товар одного рода, маат тафадуль. С чем? С разницей в количестве. 2 верблюда за 1 верблюда. Так, вот это третье мнение от второго мнения. Чем отличается? Смотри. Третье мнение похоже на второе мнение. Но приверженцы третьего мнения говорят, можно платить со срочкой платежа. Основа. Можно расплачиваться со срочкой. Кроме как, если происходит продажа одного вида за 1 вид в неравном количестве. 2 лошади за 1 лошадь и так далее. А что касается приверженцев второго мнения, то они говорят то, что из рук в руки условие должно соблюдаться только в том случае, если продается один вид за 1 вид. Даже если при продаже одного вида за 1 вид не происходит разницы в количестве. То есть смотри, приверженцы третьего мнения что говорят? 1 лошадь за 1 лошадь можно продавать со срочкой платежа или нет? Говорят, можно. Нельзя продавать, третье мнение. Говорят, нельзя продавать только если 2 лошади за 1 лошадь со срочкой платежа. А приверженцы второго мнения говорят, если продается один вид за 1 вид, то вообще нельзя со срочкой платежа. Без разницы, 2 лошади на 1 лошадь или 1 лошадь на 1 лошадь. Усвоили? Так. Ар-Рабиа, четвертое мнение в этом вопросе, яхрумун наса фи кулли маль, биа бималин ахар. Говорит,
четвертое мнение о том, что нельзя платить со срочкой платежа, если продается одно имущество за другое имущество. Сава кана мин джинси, ау мин гэри джинси. Без разницы, это имущество является из этого же вида или из другого вида. То есть, смотри, нельзя продавать помидор за огурец со срочкой платежа. Нельзя менять, допустим, картошку, мешок картошки на мешок, например, лука, с чем? Со срочкой платежа и так далее. То есть даже если разные виды, даже если один вид, все равно всегда нужно расплачиваться из рук в руки. Говорит, то есть в долг в этом магазине тебе не дадут. Если ты придешь в этот магазин, и продавец этого магазина придерживается вот этого четвертого мнения в этом вопросе, в долг он тебе не даст. Усвоили или нет? Будет требовать от тебя выплаты денег немедленно. Говорит, Уайя ривая Ахмад, и это один из риваятов от имама Ахмада, лякин каля ибн Кудама, но сказал ибн Кудама, хади ривая даифа джиддан. Этот риваят от имама Ахмада является очень слабым. То есть в действительности не установлен от того имама Ахмада. Лянну хукмун юхалифу ал-асл бигайри нас валя иджма валя киясун сахих. Потому что это постановление, которое противоречит ясной основе, без какого-то конкретного довода, без единогласного мнения и без правильной аналогии. То есть это мнение какое четвертое является далеким от истины. От истины, так или нет? То есть в том, в чем не протекает риба, запрещает выплачивать чем со срочкой, даже если виды разные. Говорит Ибн Кудама, «Уасахур риваят хияль уля, лимуафакати аль асл». Говорит, самое достоверное мнение от имама Ахмада, это мнение первое. Что за мнение первое? То, что можно продавать с разницей в количестве, со срочкой платежа, одного вида или разных видов. Главное, чтобы в этих видах не протекала риба. Говорит, почему лимуафакати аль асл? Потому что это соответствует основе. Что значит соответствует основе? Основа, что все это разрешено, пока не придет довод на запретность этого. Довода на запретность этого нет, значит это разрешено. Говорит, «Валя хадис аль-мухалиф аляха». Каля Абу Абдилля. А что касается хадисов, которые противоречат этой основе, то есть, допустим, хадис Самура ибн Джундуба под номером 825, который у нас в книге. Говорит, сказал об этих хадисах Абу Абдилля. Кто такой Абу Абдилля? Нет, имеется в виду имам Ахмад здесь, потому что слова Ибн Кудамы. Говорит, сказал Абу Абдилля о них, то есть имам Ахмад, «Лейса фиа хадисун юратамаду алей». Нет среди этих хадисов ни одного, который был бы годен в довод. «Ваяджибуни ан ятаваккаху». Поэтому мне нравится сторониться этих хадисов. Говорит, «Вазукира лава хадис ибн Аббас, ва ибн Умар фиада». И были упомянуты ему хадис ибн Аббаса, а также ибн Умара об этом. Что за хадис ибн Аббаса и что за хадис ибн Умара? Который мы рассматривали при разборе хадиса 825 сноски. Помните, говорили, есть поддерживающий хадису Самура ибн Джундуба, со слов ибн Аббаса и также со слов ибн Умара. Так, к какому мы выводу пришли по хадисах ибн Аббаса и хадисах ибн Умара? Что оба они являются мурсаль. И упоминание ибн Аббаса, а также упоминание ибн Умара является неправильным, ни там, ни здесь. Так вот, сказал об этом имам Ахмад также. «Факаля гума мурсалян». Оба эти хадиса приходят в форме мурсаль. «Ва хадису Самура ярвуи аль-Хасан ан Самура». А хадис Самура ибн Джундуба, то есть, который у нас в главе под номером 825, в котором запрещается продавать животное за животное со срочкой. Так, имам Ахмад сказал, «Каля аль-Асрам», о том, что сказал от него имам Асрам, привел от кого? От имама Ахмада. «Ла ясуху сама аль-Хасан мин Самура». Не является установленным то, что Хасан аль-Басри слышал хадис от Самура ибн Джундуба. То есть, видишь, имам Ахмад говорит, то, что все это разрешено. Почему? Потому что основа разрешенность, пока не придет довод на запрет. Ему сказали, а как же хадис Самура ибн Джундуба? Он сказал, этот хадис от него передает Хасан аль-Басри, а он от него ничего не слышал. Значит, что-то пропущено, значит, что хадис недостоверный. А как же быть с хадисом ибн Аббаса, а также ибн Умара? Он сказал, оба эти хадисы мурсаль, не годятся в довод, являются слабыми. Усвоили или нет? Значит, нет конкретных каких-то серьезных доводов, которые могли бы противоречить этой основе. وَقَدْ уджибан хадис Самура ма таслим бисиххати. Говорит шейх Хамад ибн Хизам, но даже если мы признаем достоверность хадиса Самура ибн Джундуба о том, что пророк саллаллаху алейхи ва саллям запретил продавать животное за животное со срочкой, говорит, «Биан аль-мурад би насия мин ат-тарафейн», то мы, говорит, скажем, что в этом хадисе имеется в виду продажа животного за животное со срочкой с обоих сторон. То есть и один не отдает свою лошадь, допустим, и второй не отдает свою лошадь со срочкой платежа. Договариваются на продажу, допустим, животное на животное, но каждый приведет свое животное только, допустим, через месяц. Это разрешено или нет? Это не разрешено. Это называется запрет продажи долг за долг. Это придет у нас далее. Говорит, «Лянна лав юхтамалю залика». И в действительности слово Самура ибн Джундуба, этот хадис, можно понять таким образом. Говорит, «Ван насия мин ат-тарафейн ла ятаджуз». Говорит, продавать какой-либо товар так, что с обоих сторон происходит отсрочка платежа, не разрешено. «Лянну ю'табар мин бэй аль-кали биль-кали». Потому что это считается сделкой кали за кали, то есть относительно которого пришел запрет в хадисе. Этот хадис у нас придет далее по книге, мы его разберем без нилля. И разъясним, что имеется в виду под этими смыслами.
Говорит, «Вахуа ля ясих инда аль-джами'а». И такой вид сделки является недействительным у всех ученых. То есть продавать долг за долг, так что и один товар, и второй товар приходит со срочкой. Каля Абу Абдилля Афаху Аллах, говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, аль-каулю аль-ауль хуа саваб фил мас'аля. Первое мнение в этом вопросе является более верным. Усвоили? Значит, какое мнение в этом вопросе правильно? То, что если мы ведем речь о тех вещах, в которых не протекает риба, то можно их продавать друг за друга, а также один вид за другой вид, одну вещь совершенно за другую вещь, в одинаковом объеме или весе, в разном объеме или весе, со срочкой платежа или из рук в руки, все это является чем? Разрешенным. Почему? Из-за отсутствия явного запрета на это. Что касается хадисов, из которых можно понять запреты с этого, то они являются недостоверными. Что касается хадиса Самура ибн Джундуба, где сказано «Нага Расулуллах саллаллаху алейхи вассалям ан бей аль-хайяван би хайяван насиатан», пророк саллаллаху алейхи вассалям запретил продавать животное за животное со срочкой платежа, то, говорит, его можно понять как запретил продавать животное за животное, так что отсрочка платежа проходит с обоих сторон. А это, говорит, не разрешено у всех ученых. И что касается вот этого вопроса, запретил продавать со срочкой платежа с двух сторон, то это у нас придет, как мы сказали далее по книге, эти вопросы, иншаллах, подробнее разберем именно там. Этот вопрос ясен или нет? Правильное мнение в нем также понятно. Далее. Хадис под номером 827. Уан ибн Умара, радийаллаху анху, макаль, сами'ту Расулаллахи саллаллаху алейхи вассалям якуль, приходит от ибн Умара о том, что посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассалям сказал: «Ида табай'атум биль-ина», если вы начнете торговать сделкой аль-ина, что за сделка аль-ина у нас придет при разборе вопросов под хадисом 827. «Уахастум азнаб аль-бакар», и схватитесь за хвосты ваших коров, «Уарадытум беззара», и останетесь довольными вашими посевами, то есть имеется в виду под всем этим, то есть начнете что делать? Обращать внимание на эту дунью. Говорит: «Ватарактум аль-джихада», и оставите джихад на пути Аллаха, «Саллаталлаху алейкум зуллям», Всевышний Аллах нашлет на вас унижение, «Ля янзиу хатта тарджиу иля диникум», который не поднимет от вас, пока не вернетесь к вашей религии. Раваху Абу Дауд мин риваят Нафи ан. Говорит, этот хадис передает Абу Дауд через риваят Нафиа от Ибн Умара. «Вафи иснади макаль», и в иснаде этого сообщения есть критика, «Валя Ахмад нахуху мин риваят Ата ва риджалю сикат». Но имам Ахмад передает похожий же хадис уже по передаче Ата ва риджалю сикат, и его передачки, в свою очередь, являются уже крепкими. «Васахаху ибн аль-Каттан», поэтому его назвал достоверным Ибн аль-Каттан. Говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, сахих, этот хадис является достоверным. Приходит он у Абу Дауда по дороге от Исхака ибн Усейда аль-Харасани, от Ата аль-Хурасани, от Нафиа, от Ибн Умара. «Ваиснаду даиф», этот первый иснад является слабым. «Лилафи Исхак», потому что вот этот передатчик Исхак ибн Усейд аль-Хурасани является слабым. «У Ата аль-Хурасани лаваухаб», а Ата аль-Хурасани у него есть оплошности. То есть поэтому этот хадис, или первый иснад, который приходит у Абу Дауда со слов Ибн Умара, является каким? Слабым. Это то, о чем говорил Ибн Хаджир у нас. То, что «Вафи иснади и макаль». Помните? В его иснаде есть критика. Вот это как раз критика имеется в виду. Говорит у Ахраджу Ахмад. И этот же хадис приводит имам Ахмад. То есть так же, как сказал кто? Ибн Хаджир. Говорит по дороге от Абу Бакра ибн Айяша, от Аль-Амаша, от Ата ибн Аби Рабаха, от Ибн Умара бих. От Ибн Умара. Говорит, «Вады иснадун сахих». И иснад этого сообщения является достоверным. «Вакаду илля би адами сама Ата мин Ибн Умар». Но некоторые из ученых указали на то, что Ата ибн Аби Рабах не слышал хадисов от Ибн Умара. «Вот сахих анну кад сами'а мин». Но более правильно то, что Ата ибн Аби Рабах слышал хадисы от Ибн Умара. «Азбата залика аль-Бухари фи тарихихи». Так, как это установил имам аль-Бухари в своей книге «Ат-Тарих», а также Ибн аль-Мадини «Кама фил джуз аль-мауджуд мин илялихи», как это приходит в той части из его книги «Иляль», которая присутствует у нас, то есть современности. Усвоили или нет? Значит, у этого хадиса сколько иснадов? Два иснада. Первый приходит у Абу Дауда, а второй приходит у имама Ахмада. Что касается иснада Абу Дауда, то в нем есть слабость. В нем, во-первых, Исхак ибн Усейд аль-Хурасани, который является слабым передатчиком. И Ата аль-Хурасани, второй передатчик, у которого есть оплошности. Это первый иснад. Что касается иснада второго, который приходит у имама Ахмада, то он является достоверным. И единственное, что можно сказать о нем из критики, это то, что некоторые из ученых говорили, что Ата ибн Аби Рабах ничего не слышал от Ибн Умара. Но мы говорим, это не является правильным, так как имам аль-Бухари, а также Ибн аль-Мадини установили то, что Ата ибн Аби Рабах слышал хадисы от Ибн Умара. И тому, кто утверждает, отдается предпочтение перед тем, кто отрицает. Поэтому этот хадис является достоверным. Говорит, «Валь хадис тарихун салиса инда Ахмад». Более того, у этого хадиса есть еще третий иснад, который приходит тоже у имама Ахмада, но по дороге от Шахра ибн Хаушаба, от Ибн Умара. И Шахр ибн Хаушаб фи лафун, в нем есть слабость.
Вот хадису сахих. И в общем говоря, этот хадис является достоверным. وَقَدْ صَحَّهُ الْعَلَّامَ الْأَلْبَانِي فِي الصَّحِيحَ. И говорит, шейх Аль-Албани назвал этот хадис достоверным в своей книге Сильсиля ас-Сахиха. Значит, хадис является достоверным. Теперь вопросы, которые под ним рассматриваются. Вопросы, которые рассматриваются под хадисом 827. Первый вопрос. Бей'у аль-ина. Что такое торговая сделка, носящая название аль-ина? Говорит суратуху аль-машхура инда ахли аль-илм. Известное значение этого вида сделки у обладателей знаний следующее. Аниби асиля бисаманин муаджаль. Это когда человек продает какой-то товар с рассрочкой платежа. Сумма яштариха биакаль мимма бааха бисаманин хазар ва накт. А потом покупает обратно этот же товар, который он только что продал, за более дешевую цену, но уже за деньги сразу. То есть за сиюминутную выплату. То опять вопрос мы уже затрагивали некогда, так или нет? То есть подробно разбирали или немного поверхностно, точнее, разбирали этот вид сделки. Значит, что у нас происходит? Приходит человек в магазин, допустим, стоит автомобиль. Сколько стоит автомобиль? Например, говорит 500 тысяч. Давай я у тебя его куплю с рассрочкой платежа на 10 месяцев. Каждый месяц буду платить по 50 тысяч. Хорошо. Заключили сделку, машина стоит. То есть права на машину перешли к кому? Покупателю. Затем этот же покупатель этому же продавцу говорит: так, теперь купи у меня обратно этот автомобиль. Так, но уже не за 500 тысяч, а за 400 тысяч или за 450 тысяч. Но деньги сразу. Так, кто-то может сказать, зачем? То есть какой разумный человек такое сделает? Покупает дороже и тут же продает дешевле. В том-то и дело, что когда он покупает дороже, он покупает как? С рассрочкой платежа. Что он будет отдавать эти деньги в течение 5 месяцев, допустим. Так? Или, допустим, в течение 10 месяцев. А когда он продает дешевле, берет деньги сразу. То есть это делается для чего? Для того, чтобы получить деньги. Человеку нужны деньги, не нужен ему автомобиль. Где достать денег? Идет к знакомому, ко второму знакомому, к третьему, никто ему в долг не дает. Идет в магазин, говорит: давай сделаем такую историю. Я покупаю у тебя эту машину с рассрочкой платежа. Потом продаю тебе же подешевле, но уже с чем? С выплатой единовременной. То есть выплачиваешь мне деньги сразу. В итоге получилась ситуация какая? В итоге получилось, что человек получил на руки 400 тысяч, то есть наш вот этот покупатель, который стал уже теперь продавцом, получил на руки 400 тысяч и должен отдать в течение 10 месяцев 500 тысяч. Ясно или нет? Это и есть что? Настоящая риба, то есть настоящее ростовщичество. Подобно тому, как ты пойдешь в банк, возьмешь там кредит 400 тысяч рублей, а через 10 месяцев должен отдать, допустим, 500 тысяч рублей. Усвоили или нет? Это, иншаллах, понятно. Значит, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, указал в этом хадисе: когда вы начнете торговать вот такой сделкой и, то есть, схватитесь за корову хвостов и останетесь довольны своими посевами, то есть, имеется в виду, будете что делать? Обращать много внимания на дунью, и это приведет вас к тому, что вы оставите джихад, Всевышний Аллах нашлет на вас унижение и не поднимет его от вас, пока вы не вернетесь к вашей религии. Почему именно этот вид сделки здесь упомянут в этом хадисе? Потому что в нем есть риба, то есть совершение ростовщичества, которое совершается с хитростью. То есть вот этот автомобиль, зачем включен сюда? Автомобиль включен просто для отвода глаз. То есть, как говорится, пыль в глаза. Правильно или нет? Автомобиль никому не нужен. Ни покупателю, ни продавцу. Автомобиль как стоял на своем месте, так и стоял. И человеку нужны деньги. То есть покупатель пришел для того, чтобы занять денег. Но так как ему денег никто не дает, без процентов, так, он что сделал? Он придумал вот такую вот историю. Я покупаю у тебя за 400 с рассрочкой, а потом за 500 точнее, а потом продаю тебе уже дешевле, но с сиюминутной выплатой. Усвоили этот хадис? Из него еще также понимается, брат, что придут времена, когда люди не будут давать в долг, кроме как под процент. Будут давать под процент. Так что люди, не найдя нормального человека, который дал бы им в долг обычным образом деньги, без процентов, будут прибегать вот к таким хитростям. Будут ходить по магазинам или покупать товары таким хитрым способом. Понятно или нет? Говорит Кали ибн Кудама фил Мугни. Так вот, эта сделка является какой? Запрещенной. Более того, является одним из тяжких грехов и является не просто риба, но является риба с проявлением хитрости на получение этого риба. То есть человек как бы хочет обойти законы шариата, хочет обмануть Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, но не обманывает никого, кроме себя. Кали ибн Кудама, сказал ибн Кудама в своей книге Аль-Мугни: «Ман баа сильатан бисаманин муаджаль», кто продаст товар бисаманин муаджаль, за цену в рассрочку, сумма штараха биакаль минху накдан, а потом купит этот же самый товар уже за более низкую цену, но с единовременной выплатой, лам яджуз фи каули аксари ахли аль-илм. Большинство ученых говорят, что это не разрешено.
Это мнение передается от Ибн Аббаса, а также от Аиша, а также от Хасана аль-Басри, а также от Мухаммада ибн Сирина, от Аш-Шааби, от Ибрахима ан-Нахаи, вабихи каля Абу Зинад. И это мнение также Абу Зинада, а также Рабиа ибн Аби Абдурахмана, а также Абдул-Азиза ибн Аби Салама, а также Суфьян ас-Саури, а также Аль-Аузаи, имама Малика, Исхаха, Асхабу Раи, то есть ханафитов, ва Аджазу Шафии. И эту торговлю разрешил имам Аш-Шафии. То есть имам Аш-Шафии сделал свой иджтихад и ошибся в этом. Сказал ли анну саману не яджуз бейруха би мин гайри байяха. Имам Аш-Шафии какую аргументацию привел? Сказал, потому что если бы вот этот покупатель продал этот автомобиль не этому же самому продавцу, а другому какому-то покупателю, так, то это было бы разрешено или нет? Имам Аш-Шафии говорит, это было бы разрешено. Фаджаза мин байяха. Говорит, а что нам мешает тогда разрешить это же самое этому же самому продавцу? Ясно или нет? То есть в нашей ситуации Ахмад пришел в магазин, купил таким образом автомобиль у кого? У Мансура. Затем забрал этот автомобиль и продал его, допустим, Ильясу. Разрешено это или нет? Шафии говорит, это разрешено. Так, а почему тогда мы разрешаем Ахмаду продавать таким образом автомобиль Ильясу и не разрешаем продать его обратно самому же Мансуру? Понятно или нет? Но этот кияс является каким? Кияс ложный, то есть кияс неправильный. Потому что здесь есть большая разница. Одно дело, человек забрал автомобиль и продал его другому человеку, и это является торговлей. Другое дело, прибегает к хитрости и продает его этому же Мансуру. Так? И это говорит о том, что автомобиль никому не нужен в своей основе. Говорит, камаля убаа бимисли саманиха. Также говорит имам Шафии, и разрешено продавать за меньшую сумму, так же, как разрешено продавать за те же самые деньги. То есть, если человек купил за 500 и продал за 500, разрешено это или нет? Говорит, разрешено. Значит, и это тоже разрешено. Говорит имам Ибн Кудама, валяна марава гундар. Но за нас то, что передает Гундар, то есть Мухаммад ибн Джафар, от Шу'бы, от Абу Исхака ас-Саби'и, от его жены Аль-Алия бинту Айфа ибн Шурахбиль. От его жены Аль-Алия бинту Айфа ибн Шурахбиль, анна каля, то, что однажды она сказала, «Дахальту ана ва умму валади Заид ибн Аркам ва имраатуху аля Айшата радiyallahu анха». Однажды я, то есть это кто рассказывает? Жена Абу Исхака ас-Саби'и, которую звали как? Алия ибн Айфа ибн Шурахбиль. Так вот, она говорит, однажды я зашла, а также Умму Валад. Кто такая Умму Валад? Умму Валад Зайда ибн Аркама. То есть имеется в виду рабыня Зайда ибн Аркама, которая родила ему ребенка. А также жена Зайда ибн Аркама. Все мы втроем зашли к кому? К Аише, радiyallahu анха. Факалят Умму Валади Зайд ибн Аркам. И тогда вот эта рабыня Зайда ибн Аркама сказала, «Инни би'ту гуляман мин Зайд ибн Аркам би 800 дирхам иля аль-ата». Я продала раба Зайду ибн Аркаму, так, говорит, би 800 дирхам иля аль-ата. За 800 дирхемов иля аль-ата, то есть как бы до зарплаты. То есть до того, как появятся у меня деньги. Сумма штарайтуху минху би 600 дирхам. А потом у него же купила этого же раба уже за 600 дирхамов. Факалят лага, и тогда Аиша сказала, то есть совершили какую сделку? Бей'уль айна как раз. Тогда Аиша сказала, би'са ма шарайта, как же плохо то, что ты купила. Ва би'са ма штарайта, то есть что ты продала, точнее, как же плохо то, что ты купила. Аблигhi Зайда ибн Аркам, иди, скажи Зайду ибн Аркаму, анну кад абтала джихадаху ма Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалям илля ан ятуб. То, что он превратил свой джихад вместе с посланником Аллаха саллаллаху алейхи вассалям в ноль. То есть аннулировал свой джихад посредством совершения этого греха. Кроме как, если он не сделает товбу. Раваху имам Ахмад, говорит Ибн Кудама, этот хадис передает имам Ахмад, а также Саид ибн Мансур. Так, что касается этого хадиса, то его достоверность или недостоверность у нас разбираться будет ниже, то есть после приведения слов Ибн Кудамы. Так вот, говорит Ибн Кудама далее, «Ваззахир анна ла такулю мисла аза ат-таглид ва тугдим алей, илля битаукифин самиатуху мин Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалям». И внешне, говорит, понятно, что Аиша, радiyallahu анха, не будет столь сурово высказываться относительно этого вида сделки, кроме как на основании того, что она услышала от посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. «Фаджара маджра риваятиха залика ан». И это подобно тому, что Аиша передает этот хадис от самого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. То есть она заругала так Зайда ибн Сабита, точнее Зайда ибн Аркама, так бы, говорит, не ругала бы его, так или нет, если бы не слышала что-то об этом от самого посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. «Валядна залика зариатун иля риба», говорит Ибн Кудама, а также это запрещено, потому что является непосредственной дверью к риба. «Фаинну юдхилю ас-силя лиястабиха бейу альф би 500 иля аджилин ма'лум». Потому что, говорит, в этой сделке люди, говорит, юдхилю силя, как бы включают в сделку, включают в договор товар, для того, чтобы продать 1000 за 500, но за определенный срок. Берет 500, отдает что? 1000 с определенным сроком. А этот товар
как в нашем примере автомобиль, роль играет или нет? Роль не играет, то есть нужен просто для отвода глаз. وكذلك روي عن ابن عباس في هذه المسألة أنه قال. И также, говорит, передается от Ибн Аббас, точнее, في مثل هذه المسألة, в подобном же вопросе о том, что он сказал, «Арамиатан бихамсин бейнухума харира». Говорит, я считаю, что продавать 100 за 50, так что между ними есть харира. А харира это что? «Яни хирката харирин, джа'аляха фи бей'има». То есть, кусок шелка, который они устроили в своей сделке, «Ваззарая му'табара нам». То, что это считается чем? Запретным. То есть, слова кого? Ибн Аббаса. Я, говорит, считаю, что нельзя продавать 50 за 100 и включать в сделку вот этот кусок ткани какой? Шелковый. Говорят, давай я тебе куплю эту шелковую ткань, с чем? С рассрочкой. Потом продам тебе же подешевле, но уже за сиюминутную выплату. Ибн Аббас считал это запретным. «Вазарая му'табара лима каддамнаху». Говорит Ибн Кудама, и эти ворота необходимо закрывать, и они действительно являются какими? Серьезными. Лима каддамнаху. Из-за тех аргументаций, которые мы привели выше. «Каля Абу Абдилла вафакахуллах». На этом слова Ибн Кудама завершились. Теперь говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, «Асару Ибн Аббас сахих». Что касается асара Ибн Аббаса, то есть о куске шелка, он является достоверным. Приводит его Ваки, как это приходит в книге Аль-Джаугар ан-Наки Туркумани. А также приводит этот же иснад, или этот же асар, точнее Абдур-Разак, с двумя иснадами. До Сулеймана ат-Тайми, от Хаяна ибн Умейра аль-Кайси, от Ибн Аббаса, с таким же смыслом, который указал Ибн Кудама. Вада иснадун сахих. И этот иснад является каким? Является достоверным. Уамма асару Аиша ма Зейд ибн Аркам. А что касается асара Аиши, которым она сурово высказалась относительно Зейда ибн Аркама, фафи иснади аль-Алия бинту Айфа, должно быть бинту, а не ибну, то в иснаде этого сообщения вот эта жена, Абу Исхака ас-Саби'i, которую звали аль-Алия бинту Айфа, вэй маджулатуль халь, и положение ее неизвестно. Вакад ахраджу аль-Байхаки ва Абдур-Разак, и это сообщение привел аль-Байхаки, а также Абдур-Разак. Вакад дафа ибн аль-Каим ан аль-Алия, но, говорит, Ибн аль-Каим защищал кого? Алия ибн Айфа. То есть, несмотря на то, что она передатчица с неизвестным положением, Ибн аль-Каим считал этот хадис достоверным и защищал его иснад, и защищал кого? Саму эту Алию бинт Айфа. Канафи Тахзиб ас-Сунан. Как это приходит Тахзиб ас-Сунан. И сказал, «Уаммаль Алия фахия мра Аби Исхака ас-Саби'i». Что касается этой Алия бинту Айфа, то она является женой Абу Исхака ас-Саби'i. Говорит, «Вахия минат». То есть, почему упоминает это? Абу Исхак ас-Саби'i был из ученых, а это его жена. Абу Исхак ас-Саби'i сам же передавал от своей же жены хадисы. Это говорит о том, что он считал, по крайней мере, ее крепким передатчиком. Понятно или нет? Говорит, «Вахия минат таби'ият». К тому же она одна из женщин таби'инов. «Вакад дахалят аля Аиши». И она бывало частенько захаживала к кому? Аиша, радиаллаху анха. «Варава анха Абу Исхак». И от нее же передает сам Абу Исхак ас-Саби'i. «Ва а'ламу биха». И он лучше знает о ее положении. То есть, в чем проблема относительно Алия бинту Айфа? Потому что мы говорим, ее положение неизвестно. Ибн аль-Каим говорит, от нее муж преподает, Абу Исхака, передает, точнее, Абу Исхака ас-Саби'i. А он говорит, лучше знает ее положение. Говорит о хадисе кисса, «Васияк ядуллю аля аннаху махфуз». К тому же в этом хадисе есть рассказ истории. И контекст этой истории указывает на то, что эти женщины запомнили этот хадис должным образом. Говорит, «Уанналь Алия лам тахталик авил кисса, валам тадаха». Все это указывает на то, что Алия бинт Айфа не придумала эту историю сама и не сочинила ее. Наоборот, говорит Ибн аль-Каим, почти наверняка есть уверенность и спокойствие сердца в том, что она рассказала эту историю правдиво и заучила ее должным образом. Поэтому этот хадис от нее передает ее муж Абу Исхак ас-Саби'i и не обвиняет ее в чем? Во лжи в этом. И говорит, ложь еще не была распространена во времена таби'инов, особенно что в хадисах, которые касаются религиозных вопросов. Это аль-Мурад. На этом закончили слова кого? Ибн аль-Каима. Говорит, «Вакад истадалля Шафи'и». Теперь далее продолжает шейх Мухаммад ибн Хизам речь об этой истории, или точнее речь о чем? О этом вопросе. «Вакад истадалля Шафи'и бифи'ли Зейд ибн Аркама аля аль-Джаваз». Говорит, а имам Шафи'и наоборот взял эту историю, что сделал? Посмотрел на нее наоборот. Говорит, раз Зейд ибн Аркам такое делал, значит это разрешено. То есть, те, которые говорят, что это запрещено, говорят, Айша это запретила, сурово высказалась. А имам Шафи'и говорит, Зейд ибн Аркам такое делал, значит это можно. Говорит, «Уахамад ан-нахи ан Айша, анна нахатху ан залика, лянну бей'ун иля ал-ата». А что касается сурового высказывания Айши, то имам Шафи'и сказал, она высказалась так не из-за того, что в нем риба есть, а из-за того, что она сказала, я продала раба. Кого? Точнее, кого она продала? Я, говорит, продала Зейду ибн Аркаму нам раба, с чем? Со срочкой платежа. До ата, то есть имеется в виду до зарплаты, то есть до того, как у меня появятся деньги.
О аджрун гайру ма'люм. Говорит имам Шафи, а это неизвестный срок. Уадар Махмад гайру саваб. То есть имам Шафи что хочет сказать? Что Аиша заругала Заида ибн Аркама относительно этой сделки не из-за того, что в нем есть риба, или в ней есть риба. А почему? Потому что в ней есть не названный срок выдачи денег. Когда за этого раба будут выданы деньги, не названо. Так, из-за этого, говорит, Аиша ругалась, а не из-за того, что в этом есть риба. Говорит, Уадар Махмад гайру саваб. Говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, но такое понимание этого хадиса не является верным. Лянна фил асар инда Абдур-Раззак валь-Байхақи, потому что в этом же асаре у Абдур-Раззака, а также у аль-Байхақи, факалат аль-мар'ату ли Аиша, приходит то, что одна из женщин сказала Аише, араайти ин ахазту ра'са мали, как ты считаешь, если я возьму свой капитал, то есть свои деньги, варадатту алейхи аль-фадль, и что сделаю? Верну ему фадль, то есть избыток. То есть вот эта вот женщина, кто умувалят у Заид ибн Аркама, когда поняла, что она сделала дурное дело, что это оказывается запрещено, говорит, хорошо, давай тогда мы сделаем так. Я Заиду ибн Аркаму верну остаток, то есть лишний, который я взяла у него, лишний, я ему верну. Говорит, калят, должно быть. И тогда Аиша, радиаллаху анха, сказала, «Фаман джа'аху мау'изату мир рабби фантаха, фалу ма салафа ва амруху иля Аллах». А тот, кому придет увещевание от его Господа, и он завершит, то есть прекратит совершать грех, то ему достается то, что было у него до греха, ва амруху иля Аллах, и его дело возвращается к Аллаху, то есть его капитал к нему возвращается. А у калят, а также Аиша прочитала, или прочитала другой аят, «Ва ин тубтум фалакум руусу амуаликум, ла тазлимуна ва ла тузламу». Если же вы покаетесь, то вам возвращается ваш капитал, не причиняйте несправедливость, и вам несправедливость не будет причинена. Значит, из этого последнего асара, или из этого последнего риваята понимается, что Аиша, радиаллаху анха, ругала Заида ибн Аркама именно за риба. Почему? Потому что так поняла эта женщина, умуаля, поняла, что в этом вопросе проблема риба, и сказала, я верну ему его деньги, а заберу свои. То есть ему отдам больше, чем я у него, больше, чем отдавал он мне. Понятно или нет? Почему? Потому что я, получается, забрала риба. И Аиша, радиаллаху анха, согласилась с ней. И зачитала вот эти вот аяты, в которых идет речь о покаянии от риба именно. От чего? От ростовщичества. Это говорит о том, что Аиша, радиаллаху анха, что делала? Запрещала этот вид сделки именно из-за того, что в нем присутствует риба, а не просто потому, что в нем присутствует неизвестный срок выплаты денег. وقد قال بقول الشافعي Абу Саур والظاهرية. И вместе с имамом Шафи этот вид сделки разрешили также Абу Саур, а также захириты. ومنهم من ضعف حديث ابن عمر الذي في الباب. А что касается хадиса Ибн Умара, то как они с ним поступили? Говорит, некоторые назвали его слабым. ومنهم من قال, а некоторые сказали, هو محمول أي الوعيد على مجموع الأمر или على مجموع الأمور كلها المذكورة في الحديث. Они сказали, что в этом хадисе запрет касается всех вещей, то есть не только бай'ина, но если соберутся все, тогда направляется один единый запрет. Но каждая вещь по отдельности не запрещена. То есть, говорит, можно за посевами ухаживать? Можно. Можно, говорит, допустим, за животными ухаживать? Можно, говорит. Так, можно, говорит, торговать бай'ина? Можно, сказали. А что тогда запрещено? За что такая угроза? Что Аллах нашлет на вас зулля, то есть что? Нашлет на вас унижение и так далее. Сказали, нет, это не из-за того, что названо впереди, а из-за того, что все это приводит к оставлению джихада, и когда вы оставите джихад, вот тогда Аллах нашлет на вас унижение. Усвоили или нет? То есть так истолковали хадис кого? Ибн Умара. Говорит, وَقَجَعَنْ ибn Умара كَمَا فِي سُنَنَ الْبَيْهَقِي وَمُصَنَّفْ عَبْدُ-الرَّزَّاقِ أَنَّهُ سُئِلَ عَنْ ذَلِكَ فَلَمْ يَرَ بِهِ بَأْسًا. И сказали то, что приходит от Ибн Умара самого, как это указано в Сунан аль-Байхақи, а также в Мусаннафе Абдур-Раззака, о том, что ему самому задали вопрос об этом виде сделки. И он не посчитал эту сделку чем-то дурным и разрешил это. وَقَالَ لَعَلَّهُ لَوْ بَاعَهُ مِنْ غَيْرِهِ بَاعَهُ بِذَلِكَ الثَّمَنِ. И сказал, если бы он продал этот же товар другому продавцу, продал, говорит, что за эту же цену. То есть имеется в виду, так же как можно продавать другому продавцу, можно продать и этому продавцу. Валякин фи иснадии, говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, но в иснаде этого сообщения Лейс ибн Аби Сулейм, и он является слабым. То есть не установлено от Ибн Умара, чтобы он разрешил этот вид сделки. Усвоили? Это один из аргументов приверженцев второго мнения. Имама Шафи, Абу Саура и захиритов. Они говорят, Ибн Умар передает этот хадис, в котором приходит указание на запрет этой сделки. Сам же потом был спрошен точнее об этом виде сделки, и он же ее разрешил. Это говорит о том, что хадис, в котором приходит запрет на этот вид сделки, на самом деле в нем запрета нет, но запрет касается чего-то другого. Так они аргументировали. Ответ на это какой, значит, получился? То, что асар ибн Умара, которым он разрешил этот вид сделки, является недостоверным. В его иснаде Лейс ибн Аби Сулейм, который является слабым передатчиком. Говорит, وَقَدْ رَجَّحَ الْقَوْلُ الْأَوَّلْ شَيْخُ الْإِسْلَامِ ابْنُ تَيْمِيَّةَ. И говорит, первое мнение в этом вопросе
о том, что этот вид сделки запрещен, выбрал также шейх Аль-Ислам ибн Таймия, а также Ибн Каим, а также Ибн Бас, а также шейх Ибн Усаймин, а также шейх Мухбин, вагайрум рахматуллахи алейхим аджмаин, и другие обладатели знания о саваб. И это мнение в действительности является верным. Значит, правильным мнением в этом вопросе является какое? То, что бейуль аина, вот этот вид сделки, в котором происходит риба, но в скрытом виде, в виде хитрости является запретным. Поехали. Далее. Следующий вопрос. Иништара силата, сумма баа мину бинавси самана ваксар. Теперь, если же вот этот покупатель, который только что купил автомобиль за 500 тысяч с рассрочкой на 10 месяцев, если он продал этот же автомобиль, кому? Продавцу. Продал продавцу этому же самому, но уже не по заниженной цене, не по 400, не по 450, а сколько? За эту же цену или еще дороже. Но с условием сиюминутной выплаты. Так это разрешено или нет? Это является разрешенным, но в этом никакого смысла нет. То есть здесь необходимо сделать как? То есть получится, что он взял 500 тысяч на 10 месяцев и отдаст в итоге сколько? 500 тысяч. Понятно или нет? То есть это является обычным долгом. Нет какого-то смысла включать в этот договор автомобиль. Просто говоришь, приходишь и говоришь, дай мне в долг сколько? 500 тысяч, я тебе через 10 месяцев потихоньку его отдам. Усвоили или нет? А вообще это разрешено? Если мы сюда включим автомобиль и все-таки это делает кто-то сделает, это будет разрешенным. Кали Ибн Кудама Аль-Мугни, говорит Ибн Кудама в своей книге Аль-Мугни, «Фама бейуха бимисли самана ва аксара фаяджуз». А если же покупатель продает этот же самый товар первому продавцу за такую же цену или еще даже дороже, лянну ла фаяджуз, то это является разрешенным. Лянну ла якуну зариатан яни иля риба, потому что это не будет чем открытием дверей к риба. То есть здесь уже какая-то проблема отпадает. Почему? Потому что в итоге получается, человек взял 500 тысяч и отдает через 10 месяцев 500 тысяч. А это обычный долг, что является разрешенным. Далее. И последний вопрос на сегодня. Если товар изменился, то есть стал хуже по каким-то параметрам и тому подобное, может ли, говорит, этот покупатель продать этот же самый товар тому же самому продавцу уже за меньшую сумму? То есть до этого мы разбирали, что является запретом. Пришел, купил автомобиль за 500 тысяч в рассрочку. Потом его же, сам же продал этому же продавцу за 400 тысяч, то есть за заниженную цену, но с сиюминутной выплатой. Теперь другой вопрос. А если этот товар ухудшился в качестве? То есть, допустим, пришел, купил товар за 500 тысяч на 10 месяцев с рассрочкой. Забрал его, катался на этой машине, через неделю решил продать. То есть, возможно, что уменьшил что-то из его качества или где-то его повредил и так далее. В этом случае он может привезти ее обратно к продавцу и продать ее подешевле, за 400 тысяч, но с сиюминутной выплатой. Или нет? Кали Ибн Кудама Аль-Мугни, говорит Ибн Кудама в своей книге Аль-Мугни, «Фаин накасат ас-силаа», если, говорит, товар уменьшился, имеется в виду в параметрах и так далее, говорит, «Мислу анхазал аль-абд», как, например, если раб стал слабым, «Ау насия сунаатан», или забыл свою профессию, «Ау тахаррака сауб», «Ау балья», или испортилась, или продырявилась одежда, или балья, то есть что сделала? Обветшала, «Джазаляху ширауха бимаша». Здесь он уже может продать этот товар по какой цене захочет. То есть даже если это произойдет тому же самому продавцу. «Лянна накса». Азамани ли нас аль-мабия, потому что, говорит, уменьшение цены происходит из-за уменьшения качества товара. Ляли тавассуль иля риба, а не для того, чтобы достичь этим самым риба. Значит, если товар у нас уменьшился в качестве, то есть стал хуже, чем был в то время, как он покупался или продавался, точнее покупался нам в нашем случае, то продавец, или точнее покупатель, может вернуть его обратно продавцу. Что сделать? В том смысле, что продать ему его по более низкой цене. Потому что заниженность цены происходит из-за чего? Из-за ухудшения качества товара. А не потому, что человек хочет достичь этим самым риба, то есть ростовщичества. Субханакаллаху ва бихамдика, ашхаду ан ла илляха илля анта, астагфируллаха ва атубу илейх.